Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Пожалуй, никто не решится оспаривать вечную истину, что мир — это зеркало. Каковы мы сами, такое же точно отражение мира и мы видим. Для цветка весь мир — это цветок, а для шипа весь мир — это шип. Именно поэтому окружающие кажутся нам и встречаются на пути именно такие, какие мы сами. В одной притче по этому поводу рассказывается история, как в некую деревню пришел странник. Он спросил у старика, сидящего на околице, добры ли жители этой деревни, приветливы ли. Старик не стал отвечать прямо, а задал встречный вопрос: каковы люди в тех местах, откуда пришел ты сам? Со злобой и горечью в голосе путник ответил, что в его местах живут злобные, жестокие и несправедливые люди, что они причина всех его бед. На это старик, помолчав, молвил: друг мой, мне очень жаль, но здесь люди такие же, тебе они покажутся такими. Едва путник ушел, к старику подошел другой странник и задал такой же вопрос. Старик тут же его спросил, какие люди живут в деревне путника. Услышав вопрос, путешественник переполнился добрыми воспоминаниями, в его глазах заблестели слезы радости, и он сказал, что люди с его деревни – источник всех его радостей. В них столько любви и доброты. Друг мой, произнес старик, в нашей деревне люди не менее добры. Они в точности такие, как твои соотечественники, потому что люди не слишком отличаются друг от друга. Наверняка вы замечали эту истину и в своей жизни. Когда вы добры, влюблены и счастливы, то и окружающие кажутся вам таковыми. Но стоит только быть с испорченным настроением, с обозленным сердцем и раненой душой, вокруг непременно найдутся люди, кто будет еще злее и нетерпимее. Древнегреческий философ Эпиктет верно говорил: когда ты бранишь человека и враждуешь с ним, ты забываешь, что люди — твои братья, и ты делаешься им врагом, вместо того, чтобы быть им другом. Этим ты и себе вредишь, потому что когда ты перестал быть добрым и общительным существом, каким тебя Бог создал, тогда ты потерял свою самую дорогую собственность. Наш мир, к сожалению, не становится лучше с каждым днем. Все больше войн и раздоров, испытаний и трудностей. И хоть в научно-технический прогресс приходит автоматизация и ручной труд заменяется роботами, это не может спасти нас и наши сердца. Нам просто необходимо научиться самосохранению. Это несложно сделать. Стоит только прислушаться к своим ощущениям и чувствам. Организм сам вам подскажет, что более приятно вашему слуху: новости с телеэкранов, либо пение птиц в саду. Где вам лучше находиться? Среди кричащей толпы на улице, либо в уютной атмосфере своего дома? С кем вам лучше общаться? С теми, кто смотрит на мир пессимистично, либо с теми, кто способен увидеть красоту и добро в каждом мгновении жизни? Если вы будете идти так, ступая по жизни с улыбкой, то поверьте, вокруг вы будете видеть таких же людей, потому что мир — это зеркало нашей души. Будьте счастливы сегодня и всегда.